Geely Emgrand, 2014 год, сборка Беларуси, жалобы. Стук в передней части автомобиля, особенно при повышении скорости свыше 80 км в час. Проблема эта достаточно распространена на этих автомобилях. И по итогу снятия защиты двигателя мы имеем следующее. Стоит защита и постоянно трется об поддон. А все просто почему? Потому что вот он, выпуклость, бугорок, ребро жесткости, так сказать, стоит в таком месте, что при длительной эксплуатации начинает протирать потихонечку вам поддон. При помощи кувалдометра немножечко сделали эту поверхность более ровной. Сейчас сюда подложим шайбы, места крепления. Там длинные болты стоят. Кстати, вот эта штука очень удобно, что они сделали, что тут просто петли. Защита просто вынимается на себя. Вот. Сейчас поставлю болты, покажу, что получилось. Прошу заметить, вот эта заводская втулка настояла уже на автомобиле. Значит, токарочка нам недоступна, поэтому подложим речку, шайбочку, и будет нам счастье. И да, тело болта обязательно нужно смазать, и обязательно пальцем. Все по закону жанра, чтобы это чудовище не ржавело как можно дольше. Вот она там, закладная гаечка лежит. Так, и вот что по итогу получилось. Колхоз. Вот место, где терлось.